Сдается в аренду апартаменты. Здесь выход пожарный. Апартаменты новые, только после ремонта никто не жил. Еще все в пленке. Вот телевизор, допустим, он еще в пленке. 38 квадратных метров. Есть все необходимое. Полноценная кухня. Электрическая плита. Есть вся необходимая посуда. Wi-Fi, интернет. Все это есть. Душевая довольно-таки просторная. Есть стиральная машина. Фотонагревательный котел. Вытяжка. Большая кровать. 2 метра на 1,60 м. Встроенный шкаф. Панорамное остекление. Выход на балкон. Балкон с видом на парк Леха Марии Качинских. Буквально метров 50 от моря. Море, пляж, набережная. Вот там купаются даже сегодня. Есть стоянка для машин. Есть остановка для общественного транспорта. Буквально метров 300 от дома расположен торговый центр большой, Метросити, в котором есть все. Магазины, кафе, рестораны. На балконе есть стол, 2 стула. Сушилка для одежды. И такой прекрасный вид. Студия новая, никто не жил. Ресепшн. Два лифта в этом подъезде. Два выхода. Этот выход в парк. Здесь кафе. Сразу же
кафе. И там дальше тоже кафе. Парк. Здесь прокат велосипедов, кафе. Тоже очень довольно-таки большая площадь. Тут даже 3 кафе. На первом этаже прокат и 3 кафе. То есть проблем здесь поесть нету. Набережная. Протяженность набережной 7 километров. Комплекс. Батуми Вью. Сейчас уже практически октябрь. Все равно люди купаются. Буквально 30 метров от студии магазин Spar.